Програма про футбол приєднується до всіх привітань 75-річчям Шахтаря. І саме наша програма стала одним з ініціаторів примирення між вболівальниками і футболістами донецької команди. Зараз у нас на прямому зв'язку з Донецька один з лідерів Ультрас за Бойс Донецького Шахтаря. Це Андрій. Андрію, добрий вечір. Ви нас чуєте? Так, я вас чую. Добрий вечір. Андрій, розкажіть, будь ласка, чи відбулася зустріч і як ініціювали цю зустріч футболісти? Чи є знайшли ви певний контакт з футболістами? Ну, так, ми знайшли контакт з футболістами, Якщо можна я буду російською. Ми знайшли контакт з футболістами, Этот контакт обоюдно, як із кали його і футболісти, то є ну, сторони теж був какой-то посыл И с нашей стороны тоже мы нашли этот контакт, мы встретились буквально вчера, пообщались. Общение было достаточно живым, можно сказать даже агрессивным на повышенных тонах в начале Это общение было. Потом выслушали претензии обоих сторон, то есть как мы свои претензии высказали, так услышали их претензии к нам, посчитали обоснованными как мы их претензии, так частично они наши. Некоторые вещи для них было удивительно услышать, некоторые вещи для нас было... Андрей, Андрей, скажите, кто с футболистов Донецком Шахтаря пришел на дуты? Мы объяснили утречь? свою позицию, они приняли ее, восприняли. Я думаю, что это наша встреча, это будет не последняя встреча. Это, например, Андрею, Андрею. Э, команда... скажи, будь ласка, Андрею, скажи, будь ласка, кто Если с футболистов Донецкого Шахтаря пришел на слова Дойдут наши слова, их передадут, э, то я думаю, что все у нас наладится, у нас все будет хорошо, в принципе, иначе Андрею, Андрею, Андрею! Ну, мы действительно семья, и мы будем этой семьей назло врагам всем. Вот. А команде э, программы про футбол я хочу сказать спасибо за то, что э, она заинтересовалась этим вопросом э, этой нашей ну, да, на тот момент это была проблема она живо заинтересовалась и помогла нам э, предлагала инициировать эту встречу. Вот, ну, у нас была своя позиция ну, спасибо вам. Ну, Немножко обошлись своїми силами. Ну що ж, ми Добаві вам вдячні, Андрію, за те, що ви прийшли, нам розповіли. Будемо сподіватися, що у вас буде все гаразд. У стосунках з футболістами, у стосунках з командою. Бажаємо вам успіху і бажаємо успіху вашій команді. Всього вам найкращого. Сергій, буквально кілька слів. Ви футболіст, ви недавно закінчили кар'єру. Взагалі стосунки з фанатами, стосунки з болівальниками. Наскільки вони важливі для команди? Ну, естественно, это немаловажная поддержка болельщиков, особенно таких, как вот называют они себя ультрас. Конечно, это неприятная ситуация, как для футболистов, когда твои болельщики уходят со стадиона и претензии. Вы и на контакт, будучи футболистом, с, фу с булевальником? Мы, будучи футболистом, и шли на контакт с булевальником? Ну да, в принципе, всегда после а, игры А быть... можно было выслушать их претензии? Он нажимает постоянно претензии. Не, ну иногда были ситуации, когда там, даже в Днепре, когда были ситуации такие, что там неудачно играли, подходили, там разговаривали, и нормально решался вопрос. Александр Алексеевич, вот вы как тренер. Ну, пункт первый гласит о том, что футбол, прежде всего, для болельщика и ради болельщика. Без болельщика и рыб как таковой бы не было. И второй, наверное, важный момент, это то, что футболисты должны чувствовать ответственность. Вот тогда, когда они ее чувствуют, это, поверьте мне, действенное оружие того, чтобы вот так, так называемых проходных матчей мы не видели с вами. Ситуация с Донецким Шехтарем. Вы когда-то так само играли в Донецком клубе. Команда ну, на вершине и, взагалі, напевно, ну, клуб Украины. И такая поведенка по отношению к Все-таки это, наверное, не совсем правильно. Ну, конечно. Это... если действительно так происходит, это футболисты не благодарят болельщиков после игры, то это действительно это не очень хорошо. Мы смотрим в европейские чемпионаты, там даже наш чемпионат, другие команды всегда после игры подходят к болельщикам, ну, аплодируют. Я, им. Думаю, я думаю, что это проблемы роста. Приехали футболисты, которые, особенно бразильцы, которые, в общем-то, еще ничего не успели большого достичь, кроме двух, допустим, человек, которые уже поиграли. То Эдуарду. Значит, хотя именно его отношение, наверное, так сказать, должно быть примером. А вот все остальные, так сказать, пока вот это вот идет рост и начинает достигать успехов, может пока, так сказать, не дошло, что нужно, так сказать, действительно прийти, так сказать, этим людям покупать.